Ребята, всем привет! Очередная схема, очередной дымоход, дымоход на камин. Я уже снимал видео, там была схемка, чисто видео о схеме. И это такой же, в принципе, классический дымоход на камин. Здесь мы подключаемся не к загильзованному каналу, а у нас непосредственно модульный сэндвич дымоход будет проходить через весь дом и выходить через кровлю. Проходим мы одно перекрытие. Перекрытие у нас пожароопасное, потому опять я покажу две сэндвич диафрагмы, и мое видео будет служить пособием, можно сказать, таким по монтажу, чтобы человек, смотря мое видео, не забывал, как нужно правильно смонтировать дымоход. Ну и не забываем, пожарная безопасность, ее мы ставим на первое место, потому что камин — это источник высоких температур. Ну и начнем. Первая деталь, о которой я уже снимал видео, это кагла, регулятор тяги. С длиной ручки мы уже определились. Мне осталось приварить ручечку. Я уже здесь вот под сварочку все подогнал. Будет комфортная ручка. Комфортная ручка длиной 130 миллиметров. Именно вот эта ручка. Эту длину мы обсудили с заказчиком, и я четко подгоняю вот эту длину. Вот. Ну и закончил. Вот тут пружинка, с помощью которой будет регулироваться поджим нашей каглы, заслонки. И стопорная деталь, которая вот фиксирует четко в открытом положении. И крутим по часовой. Полностью перекрывается наша заслоночка и 15% вырез. Это первая деталь, которая оденется на камин. Камин у нас с диаметром 180 миллиметров. Ну и самое главное, это у нас супер дымоход. Внутри 321 сталь толщиной 1 миллиметр. Давайте запишем, что это у нас 321 сталь 1 миллиметр. И наружный кожух 304 сталь 0,5. Потом, после заслонки у нас пойдет наш радиатор. О радиаторе я снимал видео. Радиатор будет стыковаться на хомутиках. Ну, еще раз напомним. Хомутики имеют ширину 50 миллиметров. И хомутик располовинится четко под борт. Четко под борт. 25 миллиметров. По 25 миллиметров распределится у нас то есть детали стыкуются стык в стык. Не забывайте, детали стыкуются стык в стык. И будет накладываться борт. Хочу поймать момент, когда деталь четко остановится. Ну вот, в принципе, да. Деталь у нас четко остановилась. И сюда мы будем накладывать наш хомут. Ну, я рекомендую герметик, температуростойкий, 1000 градусов. Все-таки это камин. И благодаря тому, что у нас детали, радиатор, она будет съемная сверху и снизу. Благодаря этому дальше пойдут у нас все наши трубы, внутренняя стыковка по конденсату. Я считаю, это будет правильная стыковка. Ну и каждую трубу мы будем внутреннюю промазывать герметиком.
а наружный кожух крепить нержавеющими заклепками. Сейчас я покажу следующую трубу. Она тоже приспособлена уже под стыковку. Вот видите, край. Изоляция закрыта. То есть она будет смотреться вот так вот. Она пойдет у нас после нашего радиатора. И вот она, прокатка бортика под наш хомут. И дальше все стыки. И дальше все стыки пойдут по конденсату. Не забывайте, правильность монтажа. Деталь за деталью. Поэтапно. Не собирайте детали вместе. По одной детали. Поставили заслонку. Поставили радиатор. Перед монтажом нужно отбить линию, по которой и будет идти монтаж. Это ось, центр нашего дымохода. Линию мы потом переносим на наш потолок. И теперь самое главное, поговорим о разделке. То, что я на данный момент советую и рекомендую. Рекомендую я, если у нас неровный потолок, нужно его выровнять с помощью магнезитной плиты. Магнезитная плита, она сейчас продается в принципе в тех торговых сетях, где есть гипсокартон. Она имеет хорошие противопожарные свойства. Ее нужно нашить, чтобы она была чуть больше нашей сэндвич-диафрагмы. Сэндвич-диафрагмы, их будет две штуки. Их будет две штуки. Вот она, сэндвич-диафрагма. То есть она имеет стакан, имеет вот такую подушку. Вот такую подушку. Отверстие я уже проделал. На длинные саморезы пресс-шайбу. Например, если у нас размер сэндвич-диафрагмы 600 на 600, то значит нужно панель магнезитной плиты, ну где-то, например, 800 на 800, 750 на 750. И потом уже непосредственно отверстие вырезается шире. Я рекомендую по 5-4 сантиметра, чтобы не было соприкосновений даже с кожухом дымохода. Пускай у нас вот зазор будет. И все, мы эту деталь крепим на потолок. И такая же вторая ответная деталь будет крепиться у нас на пол на чердаке. То же самое вырезаем шире. Не надо делать коробкообразные разделки. Они очень трудоемкие и дорогостоящие. Вот такие две сэндвич-диафрагмы. Они четко подогнаны под наружный диаметр модульного дымохода. Сэндвич диафрагмы, узел прохода нашего, он послужит таким центрирующим еще моментом. То есть здесь и зафиксируется еще вот наш дымоход. И можно в принципе к стакану заклепками пристыковаться к наружному кожуху дымохода. Но не забывайте, да, вырезаемся пошире. И этому может служить магнезитная плита. Или, например, современные материалы, противопожарный гипсокартон. Но некоторые накладывают асбестовые какие-то листы. В принципе, они тоже
несут противопожарную функцию. Высота дымохода у нас 4 метра, будет полметровый патрубок и верхний конус, я все покажу. Сверху мы ставим дефлектор-искрогаситель. Почему дефлектор-искрогаситель? Потому что кровля у нас мягкая битумная черепица. Она относится к легко возгораемым кровлям. Ну и вот так мы вышли на чердак, продолжаем поэтапно монтаж, метр за метром, не спеша. Мы отбили наши отверстия на кровлю, ну обычно это плита USB. И сниму, может, даже отдельное видео по крызе. По крызе много моментов, много интересных вопросов. И крызу точно так же под крызу мы делаем отверстие шире. Наша крыза, сделанная под угол кровли 30 градусов, будет иметь два обжимных полухомута прорезиненных. Крыза можно, да, если это USB, смело вырезаем шире, диафрагма все равно закроет, чтобы не было соприкосновений у нас с крызой. Деревянные поверхности не должны касаться кожуха нашего дымохода, должны быть зазоры 4-5 сантиметров. То есть отверстие, понятно, оно будет овалообразное, но вырезайте его смело по контуру, берите вот, например, там 4 сантиметра, чтобы у нас не было никаких соприкосновений. Крыза состоит из двух полухомутов. Стыковаться они будут на болты. Я все подготавливаю так, чтобы на монтаже, на высоте, сам когда-то много монтировал дымоходы, знаю, что такое, чтобы все максимально было подготовлено, чтобы на монтаже не делать на высоте ненужных лишних движений. Вот так один хомут у нас, полухомут, уже закреплен непосредственно на диафрагме, на стакане крызы. На стакане прокатан бортик 25 миллиметровый, и наша полоса шириной 50 миллиметров распределяется 25 туда и 25 туда. Вставив трубу, мы оденем крызу. И закрепить крызу нужно тогда уже, в самом конце, когда у нас полностью выровнена труба и она стоит по уровню. Потому что вырезанное шире отверстие, оно даст, ну понятно, какие-то там маневры влево-вправо. Собственно, благодаря этому мы и зафиксируем крызу в самом конце. Если эта кровля у нас ровная, битумная черепица, ну тут не составит труда ее закрепить. Можно загерметизировать под нее герметик. Основательно нужно обратить внимание все-таки на верхнюю часть крызу. И в идеале, если есть такая возможность, что-то нахлестнуть на нее. Или это конек, если конек рядом. Или сделать какую-то там накладку. Ну, даже если и этого не получается, сейчас есть битумная лента, битумный герметик, фен. Все это герметизируется. Конечно же, со всех 4 сторон. Но особое внимание обратить вот этой стороне. Потом накладываем хомут, обжимаем. И в самом конце монтажа можно нанести герметик
самом конце монтажа вот у меня такой универсальный под цвет металлика. Ну, какой-то хороший герметик для наружных поверхностей. Вот так, собственно говоря, будет выглядеть крыза и проход сквозь кровлю. Итак, вот наши трубы. 180-280, это наш диаметр. Вот наша красавица, 321 сталь, толщиной 1 мм, с вкраплением штрихов. 50-миллиметровый базальтовый мат, 4 метра первая труба. Я ее пронумеровал, она у нас первая после радиатора. Вот будет стыковка радиатора. И потом две трубы. И вот четвертую я прокатал на ней два бортика. Это будет последняя труба перед полметровым патрубком. И верхний конус я уже состыковал непосредственно с полметровым патрубком на нержавеющие заклепочки. И дефлектор искрогаситель. Тоже все берется на герметик. Каждая деталь. Я его просто до конца сейчас не вставил. Он вставляется четко, плотно под борт. И не забывайте, каждый метр промазываем, наносим вот сюда вот герметик термостойкий. Для камина я рекомендую все-таки 1000-1500 градусов черный герметик. Метр за метром. И фиксируем кожух на нержавеющие заклепочки. Ну, что и нужно, в принципе, для монтажа. Ну, вот такой прекрасный дымоход из 321 и 304 стали. Как обычно, я его называю супер дымоход. Это действительно классная сталь. Вот. Наружный кожух, да, многие спрашивают, он у меня завальцованный, но я всегда завальцовку подвариваю аргоном. Мне никогда не разойдется завальцованная деталь, потому что с двух сторон у меня всегда идет проварь. Ну а внутренняя труба у нас это цельноваренная труба с 321 стали толщиной 1 мм. Вот так, в принципе, выглядит дымоход на камин. И всем советую. Да, вот это вот действительно камин у нас источник очень высоких температур, потому, ну, это даже не твердотопливный котел, где температуры не такие высокие. Все-таки здесь нужен надежный дымоход. И не забывайте, пожарная безопасность это прежде всего. Все, с вами был Валерий, мастерская дымоходов. Всем счастливо, всем пока.